Ну что ж, сегодня у нас на тесте печь КЗ-14 от компании Везувий. Реплика одной известной европейской печи. Сейчас будем ее топить, снимем параметры начальные, какая температура. И дальше будем по мере поступления данных вам их озвучивать. Вот корпус самой печи 10,5 градусов. Я думаю, температура больницы плюс-минус одинаковая будет. Задняя стенка 9 градусов на тракохлорите. Что у нас с полом? Ну, стартуем в одинаковых условиях. Очень холодно. Погнали? Ох, наконец-то я сейчас согреюсь. Стандартные полежки на любой строительной базе. Можно их приобрести. Неплохо помещается. Начну с небольшого количества, пожалуй. По классике, домиком. О, тут даже есть функция закрытия дверцы. Да, топка вместительная. Загрузить ее можно, конечно, на полную. Но только это может быть пожароопасно, если перетопить. Так, открываем подачу воздуха через колосник. Шибера здесь нет. Шибера здесь нет. В принципе, даже при горизонтальном подключении дым не выходит за пределы рамы печи на этапе поджига. Так, ну, печку мы растопили. Даю час времени на нагрев этой печи и снимем параметры, которые получились. И посмотрим сами регулировки, как она реагирует на регулировки подачи воздуха верхнего через колосник, конечно же, клюра. Прошел ровно час. Предлагаю снять параметры. Вы видите, что я уже курточку скинул. Мне здесь очень комфортно находиться. Я прям уже чувствую лучистое тепло от самой печи. Давайте глянем по поверхности. Температура на верхней плите, даже вот, например, на круге, 290 градусов. Понятное дело, печка раскочегарилась, она работает. Более интересно посмотреть, что у нас с температурой под печью. 41. Ого, 56 градусов. Помните, здесь было 9. И интересно, что у нас с задней стенкой. Она также набирает температуру. 42. Ближе к печи вот температура растет. Смотрите, какие параметры. Поэтому всегда рекомендую использовать натуральный камень, особенно тракохлорид, чтобы он аккумулировал тепло и потом отдавал его в помещение. Температура на дымоходе. Сейчас в режиме уже тлеющем. Под потолком у нас 38 градусов. Предлагаю добавить топливо, дров и попробовать регулировки. Да, уже можно использовать рукавичку, потому что ручка нагрелась. Всегда даем подсос воздуха, чтобы вам пепел, либо даже пламя не повредило брови. Все равномерно прогорело. Добавляем полежки. Даем разгореться и будем регулировать. Дрова схватились. Предлагаю попробовать регулировки. Вот если вы обратите внимание, сейчас очень эффективно работают жиклеры. Сначала перекрываем подачу через колосник, уменьшая кислород в топку. При этом как жиклеры начали работать еще интенсивней.
Давайте попробуем их перекрыть. О, регулируется. Хотя мы принимали ставки, кто-то говорил, что нет. Ну, уменьшаем подачу воздуха на стекло, тем самым переводя в режим леющий, режим длительного горения. Баловаться я им не рекомендую, не нужно выводить его в 8-часовые режимы, но это фикция. До 2 часов вполне оптимально. Все, что идет дальше, у вас начинает охлаждаться дымоход и происходит засаженность. Потом вы добавляете температуру, сажа может загореться. Это уже опасно. Слушайте, даже без шибера мы отрегулировали печку, ее поддушили, газоплотность хорошая. Я, честно говоря, не ожидал. Возвращаем обратно. Давайте попробуем добавить жиклер первым. Смотрите, горит синим, горит газ. Здорово. Стеклышко и колосник. Слушайте, здорово. У нас же еще один эксперимент. Ставим сковородку и будем проверять. Пока у нас разогревается сковородка для приготовления яичницы, вспомнили про частый запрос. Если снять конфорку, то весь дым повалит непосредственно в помещение. Где-то у нас была ручка. Вот. Давайте проверим. Нет, этого не происходит. Разрушители мифов. Ну, мы современные. Смотрим, какая температура на сковороде. Я думаю, даже можно стейк готовить. Делаю это первый раз. Вообще интересно. Слушайте, эксперимент удался. Действительно, на варочной плите можно готовить. Действительно, конфорку можно снять и не угореть при этом, да, поставить туда, опять же, сковороду, либо в кастрюлю, да, приготовить те же пельмешки или сварить картошечки. Функциональная печка. Мне нравится. Говорят, пробуй, что тут приготовил. Ну, попробуем. Хорошо. Сольки, специи. Вообще класс. Сразу на дачу захотелось. Ну что ж, у нас прошло 1,5 часа от того, как мы затопили печку, когда температура здесь была плюс 9 градусов. У нас это все записано. Возле печи находиться комфортно, скажете вы. Но давайте посмотрим, что у нас на дальних стенках. Опять же, мы стартовали с 9 градусов. Здесь по диагонали у нас 4 метра до рабочей зоны, где у нас работает сотрудник. Температура на стене составляет 20 градусов. Довольно-таки комфортно. При этом мы сожгли всего 10 килограмм дров за 1,5 часа и нагрели помещение общей сложностью 60 квадратных метров. Удивила, конечно, меня печь Везувий КЗ-14. Удивила своим функционалом, своим внешним видом, своей практичностью. Приготовили яичницу. Регулировки, опять же, те дополнения, которые они сделали, они оказались все в точку. Высота оптимально, комфортно работать, закладывать поленья. Регулировки все работают, конфорки в том числе работают. Такая прям рабочая 200-килограммовая лошадка именно для дачного дома, для СНТ, повторюсь, где отключают электричество, это будет вообще актуально. Сколько она остывает, мы попросим сейчас замерить нашего сотрудника к концу дня, какая температура будет на корпусе печи, мы об этом напишем, либо в комментариях, либо под постом к этому видео. Доволен печкой, правда, есть один нюанс, стеклышки все-таки
боковые закоптились, но при этом каминное стекло осталось чистым. Полное описание проекта вы можете посмотреть также ниже, про эту печку, про наши другие модификации печей, которые мы здесь устанавливали. Но в общем и целом Vesuvius KZ-14 впечатлил.